Доброе утро. Начнем продолжать. Начнем продолжать строить. Вон оно как. Сейчас, надеюсь, пойдет у меня нормал здесь. Вчера какой-то у меня вот так все было. Все, выпадает яблонька вкусная. Нереально сахарные яблоки вообще. Просто они чумовые. Блин. Птицы, ешьте яблоки, которые валяются. Чего, блин, клевать-то, которые висят-то? Ребята, блин, нашел. Крюки начального ряда. Думал, короче, не хватает, ну как бы. А, 66, а у меня их 62. Думал, вообще не хватает много, ну искал везде. А потом у меня пачка принесена и положена. Зачем? Понятно. А, короче, вырежу, которые вторичные, вырежу. Вот сделал 3 имитации. Ну, главное, с торца, которую снизу мы будем видеть, да. Немножко сборки от первого лица. Это модульная кровля от компании Тегола. Тегола занимается мягкими кровлями. У них есть линейка Aqua System. Вот это вот и есть модульная металлочерепица. Представляем. Поэтому выравниваем, гоняем в лоток. Ставим карандашик, размечаем. Эта кровля стелится справа налево и слева направо. Без разницы. Убираем. Так начальный ряд делается. Саморезы использую разных цветов, потому что их не видно, только на краю использую. Я их не покупал, у меня их просто очень много. Должно быть от края, но так как я планку выдвинул, а из-за крюков она выдвинута, это как бы тоже не указано в инструкции. По идее, вот здесь вот это все дело происходит. Важно вот эта разметка, ребят, очень важно. Вот это, видите, какая часть у него, и она ровно попадает под эту часть и центрует ее как бы. И когда у вас все ровно, у вас она раз сразу легла ровно и все. Здесь лоток, там лоток. А если это так делать сяк, то это все фигняк. Не коричневый, ну там по сути ты не увидишь. Ну видно так вот, еле-еле. Накидываем его наверх. Все лоточки совпали. Первый прикручиваем здесь. Я еще ставлю сюда саморезы, вот видите, на этом ряду. Мне не нравится, видите, она оттопыривается. Вот так это должно было быть. Чудненько. Когда ровно, блин, и одним этим идешь вообще. Или вот, смотри, заходишь и сразу же здесь, вот сразу же чемодан справа стоит. Да, вовнутрь заходи. И сразу же. Во, видишь, чемодан стоит черный? Видишь, наверху аккумулятор лежит. Хорошо, когда есть помощник. Давай, да. Аккуратно держись. Спасибо тебе большое. Достаточно быстренько так пошло, ничего изгаляться не надо, поэтому прямые. Сейчас покажу цикл, как все это от первого лица. Сейчас покушаю, схожу и покажу. Может, кому будет подспорьем потом прикладки такой кровли.
как избежать сразу максимум всякой фигни и начать сразу делать просто быстро и качественно. Я люблю эти зазорчик. Вот это мне, конечно, не нравится. Видите, какая щель? Ну, здесь закрутить. Кручу в каждую такую эту штуковину. Вот сюда не предусмотрено конструкцией. Ну вот оно. Оно прям напрашивается. Поэтому я в каждую фигарю. Отлично. Мне сама кровля очень нравится. Нравится она мне тем, что я могу это делать один. И вообще она мне нравится. Мне старт нравится у нее. Вот он все правильный. Видите, все красиво. Никакого, ну как бы, законченность есть в этой кровле. А металлочерепицы просто острый торец какой-то дурацкий. От первого лица, как проходит весь процесс укладки металлочерепицы от компании Tegolla Aquasystem. Ну как бы вот цикл остановлен. Все вот в такой фазе. Саморезик насаживаю сразу же. Берем лист. Подходим. Сразу укладываем. Укладываем сразу в зацеп, потому что любое проскальзывание вниз, оно царапает вам плоскость. Раз, поддавливаем. Чик ногой. Центруем. Вот уже готовый. Обычно я еще два самореза беру в руки сразу же. Проручиваю это дело. Перетаскиваем это сюда. Саморезик одеваем сюда. Наготове. Моя приспособа. Протаскиваем. Укладываем. На край кладем, чтобы она прижала сразу край. И можно закрутить был торец. Берем это сюда. Ногами зацепаемся сюда. Хренак. На. Получается, здесь поджать можно еще. Все равно, хоть он сюда и не предусмотрен. Мне не нравится, все равно оно погуливает. Пускай будет, есть не просит. Особо это в глаза не кидается. Потом ведро сюда. Банку берем. Передвигаемся. Вот, примерно лист здесь заканчивается. Берем саморез. Вставляем. 2 в руку. Сюда кладем. Идем за новым листом. Ну вот, как-то так. Цикл повторяется. Берем опять лист и шпяк, и погнали. Продолжим смотреть это снизу. Видите, там хозяйка Медной горы копает картошку. Нифига, у тебя там, вы видите, какие оковалки такие. Я слез за саморезами, но у нас тут костер, поэтому... Папа, только вот это пойдет в воду. Крыть я больше не созрел. Здесь мы здесь все убрали, смотрите. Уже вокруг все под это. Надо готовиться ко вторнику для тракторных глобальных масштабных работ. Все так убираешься, и так дерьмо валяющееся, и так хорошо становится. Завтра покрою. По сути, вообще, я мог бы за день забомбасить всю сторону, покрыть в легкую. Ну ладно, завтра покрою сколько покрою, а в понедельник будет выделенный весь день убирать кирпич, бетономешалку и все там эти штуки, надо все это убирать. Все в дом. Сейчас все затягивается вовнутрь, просто захламливается. Доски носить, короче. И уже не будете это. Бока так прикрыл.
Но дождь шел, ничего, оно в ПГС камешки не дают разлетаться брызгом, но все равно, пускай лучше брызжет на эти штуки, и уже мне ничего не будет сыреть. Потом буду шпаклевать. Хотя бы по поясу вот шпаклевать. Хотя какая наш шпаклевать будет. Ладно, закончим с этим и буду шпаклевочными делами заниматься, чтобы в зиму я уже с шпаклевочными делами был. И 2 проема долить надо под окна. А то, блин, окна приедут, а я без нижней части. А может пеноплексом вообще заделать и не париться.